Ситуация в зоне АТО под обстрелами Донецк и Авдеевка. За прошедшие сутки боевики 95 раз открывали огонь по позициям сил АТО. Об этом сообщает в пресс-центре штаба. Боевые действия велись недалеко от населенных пунктов Авдеевка, Водяное, Опытная, Широкино и Каменка. В Авдеевке местные жители сообщают о том, что снаряды летят в жилые дома. Интенсивные обстрелы ведутся ночью. О мощных взрывах информируют ОТВД источники в Донецке. Согласно сообщениям местных жителей, взрывы слышны в Ленинском, Калининском, Ворошиловском, Киевском и Куйбышевском районах Донецка. По словам горожан, стрельба ведется из тяжелого оружия. Информагентство ДАН под контрольной оккупационной власти сообщило, что за прошедшие сутки на оккупированных территориях под обстрелами погибли двое, еще семь человек ранены. В каком именно населенном пункте погибли местные жители, не уточняется. За сутки в зоне АТО погибли двое украинских военных, пятеро получили ранения. В Мариуполе 3 мая прошел митинг против демилитаризации Широкина. На центральную площадь вышли несколько тысяч жителей, сообщают местные СМИ. Митингующие пришли с государственными флагами Украины и плакатами, призывающими к миру. Присутствующие выступили против вывода военных из Широкина, так как, по их мнению, населенный пункт является стратегически важным для защиты Мариуполя от наступления боевиков. Акцию охраняли милиционеры и военные. В Донецке базы боевиков находятся рядом с жилыми кварталами. С помощью беспилотного летательного аппарата взвод аэроразведки Днепр-1 зафиксировал скопление техники в Донецке. Базы боевиков находятся на территориях промышленных зон, во дворах жилых кварталов и недалеко от школ. Согласно видео, сообщает Днепр-1, одна из баз для размещения танков в Донецке расположена в Буденновском районе города. Недалеко от детских учебных заведений выявлено 18 танков. 1 БМП, 46 Уралов и 2 БТР. Также обнаружено скопление новой техники, которая, по данным Днепр-1, маркирована для развлечения ее беспилотными летательными аппаратами и вражеской авиацией по принципу свой чужой Добровольческий батальон «Горынь» готовит линию обороны под Дебальцево. Подробнее о жизни военных на передовой в сюжете корреспондента общественного телевидения Донбасса. Зараз мы находимся на месте, где деслукуется батальон В соответствии до распоряжения керівника АТО после отвода войск от Дебальцева. По Дебальцеву мы сделали певні висновки. особенно я, как командир и мои офицеры. На сегодняшнем этапе мы в фортификационном отношении Першочергово зробили те, щоб перш, перш за все укрити особовий склад надійно. Спортом займаю все життя, скільки жив з дитинства. Зараз перейшов пауерліфтинг вже років 20. Чемпіон Європи за 2013 рік. Пароходи перший раз, дозволили провести в Україні місто Черкаси. Розкажіть, як ви на війну потрапили? Ну, Прийшла повістка по мобілізації. На другий день вже поїхав. Чи не було у вас бажання, як, як то кажуть, відкосити? Нельзя косити. Ну як, а хто ж тоді буде тут? Хто буде захищати наших рідних і близьких? От. Ну, Але надіятися на себе. Якщо ми будемо сподіватися, що нам поможе Європа, то далеко ми так не пройдемо. Те саме. Коли для вас настане перемога, що це буде означати для вас? Коли в наша держава будуть нормальні, захищені кордони. І не буде цієї сволоти, яка полізла на нашу землю. І тут кричать всякі: от-от. Україна є Україна, вона має бути єдиною. Ну, це, на мою думку, я так гадаю. Те, що вони це розривають, комусь там щось захотілося. Чемандан вокзал Росія до побачення. Все. Скільки тут до крайньої позиції супротивника? Приблизно. Порядка 6-7 кілометрів.